Итак, приветствую вас, дорогие гости и подписчики. С вами Манчкин, и это первое в этом году и вообще первое на канале прохождение с комментариями. Будем мы проходить Fallout New Vegas. Почему Fallout New Vegas? Потому что, в принципе, я давно хотел ее пройти именно на хардкоре, а мы будем проходить ее на хардкоре. То есть с едой, сном и жаждой. То есть с голодом, сном и жаждой. Соответственно, будем выживать, как умеем. На данный момент я записываю на квадратном мониторе 4:3. Поэтому, в принципе, пока что будет не очень качественная картинка, но в скором времени это изменится. То есть я заказал себе провод HDMI, и в скором времени я буду проходить ее на телевизоре. Соответственно, будет уже нормальная широкая картинка, широкоэкранная, 16:9. Итак, сначала мы, наверное, зайдем в настройки и посмотрим, что же у нас тут по игре. Так, уровень сложности очень сложный, пусть будет. Так, сохранение при отдыхе. Все, в принципе, нормально. Стандарт. Так, одну секундочку, мы сейчас еще кое-что надо сделать. Нет, вот этот. Чтобы знать конкретно, сколько я времени записываю серию. Потому что я, в принципе, не знаю, какую продолжительность видео мне разрешает YouTube на данный момент. Все-таки я еще только начинающий летсплейщик. Знаю, что больше 15 минут, но сколько конкретно, то есть максимальный предел, мне, к сожалению, неизвестен. Так, погнали, значит, пойдем мы в новую игру и смотрим заставочку. Atomic fire consumed the earth. Those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law. As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River.
The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business, under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse. You got what you were after, so pay up. You're crying in the rain, Pally. Guess who's waking up over here? Time to cash out. We can get it over with. Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig? You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling must seem like an 18-carat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start. И так вот начинается наша история, что мы что-то там переносили, какую-то фигню, что называется, нарвались на каких-то пацанчиков, один из которых решил нас пристрелить, но при этом был настолько косой, что в голову в принципе не попал. Или мозг не задет. Типа да. Whoa, easy there, easy. You've been out cold a couple of days now. Why don't you just relax a sec? Get your bearings. Let's see what the damage is. How about your name? Can you tell me your name? Так, кто же мы будем? Поскольку я хочу сделать еще один финт ушами и поиграть за девушку, да. У нас будет героиня, а не герой. Мы ее как-нибудь назовем. Не знаю, правда, правильно ли я напишу это имя. По-моему, так оно пишется. Хотя не уверен. Но даже если с ошибкой, будем считать, что это не ошибка, а фича. Женщина, разумеется. Так, вперед. Раса. Будем за интересно, латиноамериканца или все-таки. Давайте за мулатку-шоколадку. Что-то как-то не очень, да? Ну ладно, давайте посмотрим стандартные лица. Так. С
Сам я его настраивать не буду, все такие страшненькие, прям жесть какая. Так, ну в принципе я вроде как вижу, вот наверное. Да. Это, наверное, тут, блин, жесть какая. Все настолько симпатичные, что просто диву даешься. Так, ну пусть это будет, в принципе. Так, возраст нас устраивает. Так, стрижка и укладка. Сейчас мы попробуем. Так, ну не бобрик, конечно. Как такая? Взгляд у нее, конечно, очень усталый такой. Нет. Соблазнительница. Так, это все у нас для рейдеров, в общем-то. Ой, ужас какой. Тихо! Значит, Венди сварщица. А, в принципе, нормально, по-моему. Давай еще посмотрим. Так, это не то. Строгая, официальная. Умница. ТД и ТП. Очень страшные все. То есть... Чем славится Fallout 3 и Fallout New Vegas, то что здесь просто все отвратительные. Все отвратительно, что касается персонажа. Ну, будет Венди сварщица, в принципе. Так. Назад. Цвет волос. Так. Серебристый. Шоколадный, платиновый. Так, медный, красное дерево, стальной. Красное дерево. Ну, вот такая вот у нас будет искательница приключений. Страшненькая, очень страшненькая, но... Даже заморачиваться не хочется в этом редакторе, потому что как ни старайся, все равно сделаешь фигню. Так, ну в принципе, что-то на нас сила влияет на холодное, без оружия, максимальный урон от оружия. Так, восприятие, навыки, взрывчатка, взлом, энергооружие, меткость, дальность действия компаса. Так, выносливость влияет на здоровье, сопротивляемость и навык выживания. То есть, так, бартер, красноречие, спутника, все. Духа, это харизма у нас. Интеллект, наука, ремонт, медицина, очки навыков. Это обязательно. Ловкость. Навык оружия, скрытность, скорость восстановления. А, скорость и восстановление очков действий. Странно. Так, и удача. Так, ну, поскольку нам очень везет, поэтому, наверное, удачу снизим до 3. Так, и пойдем... Смотреть, значит, силу мы тоже снизим до 3, потому что я не собираюсь делать из нее танка. А я думаю, да, обычно это, как это сказать, легкое оружие, тройки вполне себе хватит.
А на переносимый вес это вообще не влияет, потому что всего там на 10 фунтов каждое очко прибавляют или убавляют. То есть фактически, если пятерка у нас будет 200 фунтов веса максимальный, а стройка у нас будет 180, что в принципе никакой разницы. Так, теперь мы что делаем? Выносливость нам не нужна. Ой, доел. Что такое? Слушай, понятно. Так, нет, подождите. Так, выносливость нам не нужна. Так уж сильно. Вот на четверочку. Так, восприятие оставим на пятерке, наверное. Харизму прибавлять, наверное, я все-таки не буду. Ловкость обязательно качаем. Даже до девятки, наверное, качаем. Наш нам очень надо. Так, интеллект качаем до восьмерки. Так. Может, восприятие все-таки попробуем качнуть? Или удачу? Или харизму даже? А вот харизма, по-моему, вообще ни на что, ни для чего она не нужна. Хоть тут и будет намного больше разговоров, чем в Fallout'е. В Fallout'е третьем. Но все равно это вам не второй и не первый Fallout. И здесь ляляканьем далеко не уйдешь все равно. Ну, все-таки давайте, наверное, восприятие, что ли, качать. Так, на шестерочку, на семерочку, наверное, да? Или удачу на пятерку? А, давайте восприятие на семерку, а удача на четверку. Вот так вот. В принципе, будет у нас. И погнали. Most patients don't get out of bed after being shot and then moved like they was in perfect control. You're unusual, I'll say that. Well, we know your vitals are good, but that don't mean them bullets didn't leave you nutter than a big one dropping. What do you say you take a seat in my couch and you can ask a couple of questions? Иду. I'm gonna say a word. I want you to say the first thing that comes to mind. Dog. А чем пища и обед отличаются друг от друга? Ну ладно, кошка. Так. House. Цель. Night. Глушитель. Так. Бандит. Бандит пришел. И разум. Темнота, конечно же. Лайк. Мадер. Хрен его знает. Но уж точно не пирожки. Я, наверное, гены возьму. Вообще, okay. Что I я хочу сделать? Конфликты мне не понравились. Совершенно верно. Я не люблю. I ain't given to relying on others for support. Совершенно нет. Мы будем делать другого совершенно перса. Люблю новые идеи. I'm slow to embrace new ideas. Да. I charge in to deal with my problems head on. Ой. Almost done here. Так, что это? What do you say you have a look at? Цепь, химическая реакция. Кровоточащая рана. Злой глупый муравей. Я не знаю,
что они тут это видели, но я все-таки, наверное, вижу химическую реакцию. Okay. How about this one? Так, что это? Нет, это мы, конечно, не будем. Так, какой-то прибор космический. Так. Ну, здесь вот я вижу точно грибовидное облако. Well, that's all she wrote. I don't have nothing to compare it to, so maybe you'd better just have a look at the results. Так, ага. Наука, оружие, скрытность. Все правильно. То есть, что мы делаем? У нас будет такое, как это сказать, дитя пустоши, которое умеет обращаться с оружием. При этом она башковитая, ловкая и скрытная. То есть потом мы будем еще качать, конечно же, взлом, медицину и т.д. и т.п. Так, ну что ж, все готово. Готово. Before I turn you loose, I need one more thing from you. You got a form for you to fill out so I can get a sense of your medical history. Just a formality. Ain't like that. Так, это нам два перка. Дикая пустошь влечет самых странных и даже безумных обитателей постапокалиптической Америки для слабых духом и не для слишком серьезных. Да, конечно. Добрая душа. Так. Минус 5. Нет, конечно же. Камикадзе. Но не надо. Так, вы бросаете 30. Так, страдает дальность броска. Мы вообще ничего бросать не будем. Так, если огонь горит, так. Плюс 3% к шансу критического урона, но при этом 15% как на 15% быстрее изнашивается снаряжение. По-моему, оно того не стоит. Что 30%, что 15%. Ну, то есть, что 3%, что 15% вообще жесть. Так, используя так, у нас 20% быстрее, но на 20% менее точно. Не надо. Техника спуска. А вот это нам надо. Потому что мы, в принципе, не особо будем стрелять. Но если уж будем стрелять, нам надо стрелять. И, пожалуй, что... Так, тяжелая рука. 4 глаза. Ну, конечно же, нет. Шустрик. Легко повреждаете конечности. Нет, нам на хардкоре это вообще не... Ни в какие ворота. Потому что мы их потом лечить замучаемся. Так, ну и я смотрю по времени, наверное, все-таки надо прекратить первую серию. Вторая серия уже будет не за горами. Мы сейчас сохранимся по-быстренькому. Опаньки. Так. Ну и все. Всем спасибо. Всем пока. И до скорых встреч.